Печально я гляжу на наше поколение. Его грядущее или пусто, или темно, меж тем под бременем познания и сомнения в бездействии состарится оно. Богатыми едва из колыбели, ошибками отцов и поздним их умом, и жизнь уж настанет, как ровный путь без цели, как пир на празднике чужом. К добру и злу постыдно равнодушны, вначале поприщем вянем без борьбы, перед опасностью позорно малодушны и перед властью презренные рабы. Так тощий плод, до времени созрелый, ни вкуса нашего не радуя, ни глаз, висит между цветов, пришлец осиротелый, и час их красоты, его падения час. Мы иссушили ум наукою бесплодной, тая завистливо от ближних и друзей, надежды лучшей и голос благородный, не верим осмеянных страстей. Едва касались мы до чаши наслаждения, но юных сил мы тем не сберегли, и с каждой радости, боясь пресыщения, мы лучший сок навеки извлекли. Мечты поэзии, создание искусства восторгом сладостным наш ум не шевелят. Мы жадно бережем в груди остаток чувства, зарытый скупостью и бесполезный клад. И ненавидим мы, и любим мы случайно, ничем не жертвуя ни злобе, ни любви. И царствует в душе какой-то холод тайный, когда огонь кипит в крови. И предков скучны нам роскошные забавы, их добросовестный ребяческий разврат. И гробу мы спешим без счастья и без славы, глядя насмешливо назад. Толпою грюмою и скоро позабытой над миром мы пройдем без шума и следа, не бросивши векам ни мысли плодовитой, ни гением начатого труда. И брат наш со строгостью судьи и гражданина потомок оскорбит презрительным стихом, насмешкой горькою обманутого сына над промотавшимся отцом. Аплодисменты Данилу. А теперь я приглашаю на сцену нашу юную украиночку Бабій Поліну с песней «Україна мати». Батько молиться за нас, за щастя.
Аплодисменты Полине! А на сцену выходит Беляев Даниил с культовой украинской композицией «Ваколи». Встречаем аплодисментами! Як я молитви раз.